Вилла у Дибровых большая, ухаживать за ней непросто. Но в последнее время появилось много полезных изобретений для дома и дачи. Сегодня мы протестируем одно из них. Это робот-мойщик окон. За 2 минуты он до блеска очищает 1 квадратный метр стекла. А еще такой робот прекрасно полирует кафель, зеркала, паркет и ламинат. А его встроенные лазерные датчики автоматически определяют края поверхности, что позволяет очищать даже безрамные окна и двери. Моет робот с помощью салфеток из микрофибры, которые можно стирать в машинке. Чистящие средства используются обычные. Робот подключается к сети, длина кабеля 5 метров. Если электричество отключат, робот не упадет, а так и будет висеть на окне еще 20 минут, благодаря встроенному источнику питания. Дмитрий Дибров ценит умные приспособления. Их можно увидеть не только у него в доме.